Из-под нахмуренных бровей дом, будто юности моей, день, будто молодость моя, меня встречает. Здравствуй, я. Так самочувственно знаком лоб, прячущийся под плащом плюща, срастающийся с ним, смущающийся быть большим. Недаром я, грузи, вези, в непросыхающей грязи мне предоставленных трущоб фронтоном чувствовала лоб. Аполлонический подъем музейного фронтона лбом своим от улицы вдали я за стихами кончу дни, как за ветвями бузины. Глаза без всякого тепла, то зелень старого стекла, 100 лет глядящегося в сад, пустующий 150. Стекла дремучего, как сон, окна, единственный закон которого — гостей не ждать, прохожего не отражать. Не сдавшиеся злобе дня, глаза оставшиеся, да, зерцалами самих себя. Из-под нахмуренных бровей, о, зелень юности моей, та, рис моих, та, бус моих, та, глаз моих, та, слез моих. Меж обступающих громад дом пережиток, дом магнат, скрывающийся между лип, девический дагеротип души моей. Thank you.